Самоизоляция. Сиди дома, детка, сиди дома. Бажаю здоровья. Вы на канале Рублянин. Знаете, есть и положительная сторона карантина. У меня появилось время, чтобы установить газовые амортизаторы и записать видео. И чтобы вам не было скучно во время самоизоляции. Посылочка долетела в Харьков очень быстро. Я, правда, успел ее заказать еще до всех этих событий. Но времени и погоды на установку катастрофически у меня не хватало. Брал для Mitsubishi Outlander 1 и подкупило меня то, что здесь полный комплект для монтажа, то есть отдельно докупать ничего не нужно. И бонусом продавец положил еще тряпочку в подарок. Как видим, все пришло целое, упаковано более чем надежно. Заказывал я на Али, магазин специализируется на автодетейлинге. Если что, ссылочку я на них оставлю в описании. Первое, что здесь нет инструкции, поэтому я постараюсь сделать некое пособие. Понимаю, что это видео будет иметь малый отклик и оно узко направлено, поэтому попрошу вас поддержать меня лайком. Погнали! Нижний кронштейн прикручиваем на место крепления крыла. Здесь прикручиваем без фанатизма, чтобы не свернули болт. На второй стороне аналогично, повторяем все то же самое. А вверх для начала нужно будет убрать две пластиковые клипсы. И видим, что само крепление у нас примотано изолентой. Поэтому подгоняем, делаем небольшой изгиб и вставляем его через соседнее отверстие. Я все это сделал без труда. А когда затянули, просто выдергиваем. И аналогично зеркалим вторую сторону. Все готово, прикрутили, зафиксировали, зажали. Осталось установить амортизаторы. Но прежде чем вы это сделаете, обязательно открутите пластиковое крепление и нажмите всем весом. Иначе амортизатор не сложится и вы просто-напросто сломаете себе капот. Сделали, а дальше с небольшим усилием одеваем на шаровые опоры. Все. Если есть свободные руки, то сразу уберите штатный упор. И все. Результат превзошел все мои ожидания. И теперь открытие и закрытие капота приносит огромное удовольствие. Если вам понравилось видео, ставьте лайк, не болейте и, конечно же, подписывайтесь на канал. Всем пока!